Тільки що у в ефірі громадського радіо у програмі громадська хвиля ми прослухали композицію від групи Кеш, і у студії ми вже вітаємо засновників цього гурту Анатолія Ворона та Дениса Ямбора. Доброго вечора. Доброго вечора. так, і ми запросили вас до нас знову в студію. Да, тому що ви представили буквально на днях дебютний свій музикальний проект, який називається Будь собою. Это был э, ЕП было у нас вча да. А теперь у нас вышел альбом наконец-то дебютный Да а, будь ою і и... дерзкий альбом ом дерзкий замечательно вот, в принципеі навіть вывыклали вы ці нові композиції на самом клаунде была весеення і також будь ою іна. Да? тут я да. в принципе там треснула, вот, но если будет с собой весенняя внутришке так схожи. то она... Но это не альбом, это был первый япо, e я еще раз повторюсь, да. это перед альбомом мы запустили как бы такую, ну, как затравочку такую легкую дали, а теперь да, у нас вышел альбом из 11 треков, которые также можно на самом клубе послушать. Чудово, і я вже от ну, можливо ви не любите це порівняння, але от для мене така українська група Ленінград, яка таку співає соціальну таку веселу музику. Ми говорили про те, що в принципі, навіть якщо подивитися на виконання, залучення інструментів, та, то якісь певні такі от прослідковуються паралелі. І от ви в цьому, в цьому альбомі намагалися від цього відійти, від цього порівняння? Чи ну, на сам ділі, якщо ви всі 11 треків, то там вряд ли б ви сравнили нас. группа Ленинград, потому что они все разные, каждая песня. Где-то просто ну, сравнение идет, потому что у нас духовая секция такая же. Вот и здесь. В духовой секции использовалась больше четырех инструментов. Mm -hmm. вот. Ну и плюс как-то где-то местами сиплый голос. А также по другим а, моментам, там, как тексты, а, подача социальная и все остальное, мы две разные группы. Так, але от якщо говорити про тексти пісень, то в принципі ви їх пишете. Та да, да, ви пишу. співаєте і да, ви пишу. ви виконавець, і ви, е, ви їх пишете. Окрім того, от, якщо говорити про е, ті інструменти, які використовуються, це акордіон, гітара, клавіші, бас, барабани, е, пірку. Перку, перкуссия, да. перкуссия, труба, трубон, саксофон, э, теж и бартон и э, бэк-вокал, то такая такая э, да. банда. над, над <с альбомом <с работало очень много людей, это вообще большая заслуга Дениса, вот, потому что мы окружили себя действительно, наверное, лучшими, лучшими в Украине, наверное, музыкантами. Но те... Те, кто там был рядом, так сказать, да, кто ну, был понятно, ну, что музыкантов много хороших. Ну, это Но... были на тот момент самые такие. Вот вы играете ска Эклектик рок, так? Да. Э -э Чему вы выбрали самый ценный напрямок? Ска. Да. Очень интересный вопрос. Я на самом деле до того, как прийти к СКА, к СКА я пришел, наверное, в 29 может, лет. Вы обычно, может, да. Слив пояснить, что это означает для нашей радио. Да, потому что такие да. любые такие модные, скажем, да, я, я так классно записывался. для меня СКА это, в первую очередь, свобода. То, что я вот хочу, я и делаю. И СКА всегда, ну, оно, это как с него всегда получается классный микс. Это две четверти слабодольные, их можно смешать с любым стилем. И у него же даже такой попс, да, такой именно. Ну, наверное, да. Вот. Причем такой в цыганщину он уходит. И последнее творчество мне не особо нравится. Мне нравится его видео. Вот видео круто, конечно. А песни не могу сказать, что. Ну, трошки уже инша песня, цвечивается. Анатолий, расскажите, как она писалась? О, я честно уже За даже... Я, она это кто? Она... <смех> <смех> да сложно сказать. Я просто всегда увлекался поэзией, там, Есенина очень люблю и читаю. Высоцкого я там, ну, очень много других там э, поэтов. И очень много чувств пережил в этом плане. Вспомнил, наверное, какую-то там влюбленность и и началась писаться песня. Иногда это просто происходит, знаете, не думано, не гадано. Вот ты идешь, как перемыкает тебе такой щелчок в голове. Приходит строчка, и ты даже не знаешь, чем эта строчка тебе закончится. И потихонечку, полигонечку там вырисуется какой-то образ и своя история, которая живет в своей жизнью. Так же с песней она. Нее, в ней нет имени, в ней нет девушки. Я собрал просто образ, наверное, такой, Женского такого сердца Или женской такой души вот. а Женщина, она... она любит мечтать Она хочет верить, что вот Все будет хорошо Она бежит, бывает Просто не смотрит И Просто бежит, а куда бежит Это таки ваше признание В любви к женщинам Можно так сказать? М да нет, наверное. Нет, почему? <laughs> это, скорее всего, просто история, как бы мои мои наблюдения за женщинами. <сёк> это мой образ такой, как я вижу женщину, скорее всего, так. Добро, И сколько роки писал с альбом? Два года. Два роки. И Мы да? два года работали. Но это было как бы нелегко, потому что музыкантов было очень много. И хотелось не просто записать, а именно сделать с этого сказать, что-то живое. Сделать это как хорошо. ребенок, это сделать хорошо, да. да Не нахалтурить. По, по технологии, э, но ну, мы решили очень сложно сделать. Мы вначале э, писали репетиции и с аранжировщиком там пригласили парня, э, который нам помогал, то есть как бы причесывали материал. Да, это, сказать из группы есть, Брюнет Некто Юра Водолажский. Да. И Делали какие-то правки, переписывали, правки переписывали, и когда уже вроде Мало, да, что отпустило, нет, да. Все хорошо, записывать. красиво, тогда уже начинали записывать. Да, барабаны там писали времени. по своей технологии, там, ну, все, ну, железо отдельно, там... Ну, ну да, там да, там, всякие в хитрости. В общем, это не, не так все просто было, да. И, естественно, нужно было подстроиться под время музыканта, когда он может. И это все вот растягивалось, растягивалось. Потом тоже перед презентацией мы затянули, потому что мы Плюс барабанщик думали. у нас ногу поломал ну, да. на концерте в Казахстане, Казахстане да. да. Женя себя. Ждали, пока он выздоровеет. Тут как бы а куча вот была. много историй. Песня Девочка быдла вошла? Нет, ну, она не вошла. вошла. Мы ее, кстати, переименовали, я ее все-таки назвал море позитива, потому что. Люди, вы понимаете, у нас сейчас поколение, которое читает заголовки, а не статьи, либо не слушает, что вот написано в книге. Ну, вот человек прочел название книги, он уже считает, что он ее прочел. Он ее даже не открыл. Поэтому вот этот негатив мы решили убрать. Ну, вот. там, эта песня, она очень остро социальна. Она и очень, вот, да. Да, и вот эта социально. Ну, она такая, она потому... в лоб, она честная. Да. И вот Это люди не любят, я вот это уже заметил. Она им не подобается? Ну мы пробовали там пиарить э, клип этот, ну не знаю, может мы не туда там стреляли попадали, но может быть люди видят себя там в этой в этой песне, и поэтому многие реагировали не очень так именно. Она честная просто, а у нас честность. А не богато таких честных писаний? Э, Они в все у меня честные. Я вот знаете. Э, вот есть люди, да, что думают и говорят, но я вот как бы не прячу там за образами, за какими-то свою мысль, я ее просто высказываю в песне. Вот. Многим, конечно, это не нравится. Люди любят, как это, быть обманутыми, да. Вот. А здесь вот как-то в лоб стараюсь. Ну, я стараюсь, конечно, сейчас вот пытаться там, если что-то буду написать, как-то по-другому. Но на самом деле, что же, себя не переделаешь. мне у меня так пишется, я так пишу. И вот хочется еще послушать трошки еще одни песни, а, но про тему вот хочу поставить там два вопроса. Mm -hmm. все-таки, ну, такая постпродакшн альбому, как он будет отбываться, или вы планируете, чтобы вас в ротацию как-то так брали, может, вы там закон, ну, идея про бренд, сколько раз, вам этим вот помогает? Сейчас как раз этим занимаемся, но закон как раз наоборот. Mm -hmm. Работает против нас. Ну, что в российском уровне, так? Ну, да. Не хочется, конечно, чтобы нас там вторым сортом считали из-за этого. Ну, я с удовольствием буду петь на украинском языке, а, но я не могу писать на этом языке, потому что мне очень тяжело на нем писать. Свои мысли высказывать. Если найдется человек, который именно литературно поможет перевести, почему бы и нет? Мне очень нравится язык. Ну да, мы пробовали, да. но у нас не пошло. Да, ну я просил друга, у меня он тоже там пишет песни, но вот у него как-то так не получилось, слишком топорно он перевел, и теряется просто вся изюминка, весь этот накал, весь оборот речевой, поэтому, ну нельзя так просто там раз и дословно все перевести. И вот давайте, чтобы у нас осталось mm -hmm. несколько хвилин для третьей песни, вот «Будь собой» прошевана. Это песня настроения. Я шел в магазин, была как раз вот такая же весна. И как раз был юбилей, по-моему, какой-то день рождения Курта Кобейна. Вот. И мне в голову запали строчки про рваные джинсы и кеды. Я шел, увидел этот мел на асфальте, который ребенком, который уже почти сбит был дождем. Вот. И первые строчки в песне, они у меня вот родились вот в поход в магазин. За походом в магазин. Ну що ж, ми будемо вже прощатися. У нашій студії були засновники групи Анатолій Ворон та Денис Ямбор, засновники групи, групи Кеш. Так, так а також прощаємося. Я Любом Рферензірина Соломко та звуко-режисерка Ірина Нижник. Це була програма Громадська Хвиля на громадському радіо. Все, що ви сьогодні почули вже завтра, зможете прочитати на нашому сайті Громадське Радіо. Слухайте, думайте. Ну і ще слухаємо одну композицію від групи Кеш. Будь собой.